Компания Thermalshop приветствует вас. В связи с переходом производителя пеллетных каминов на новый тип дисплея, а именно со светодиодного на жидкокристаллический, появилось много вопросов от наших покупателей. Сегодня мы расскажем про сам дисплей и пользовательские настройки. Дисплей состоит из 6 кнопок и центрального экрана. Кнопки пронумерованы от 1 до 6. Кнопки 1 и 2 отвечают за увеличение, уменьшение температуры, изменение настроек программ, изменение даты, времени. Кнопка номер 3 служит для входа в программные настройки котла. Кнопка номер 4 – включение-выключение котла, выход из-под программ на более высокий уровень. Кнопки номер 5 и 6 – уменьшение, увеличение интенсивности отопления. Экран центральной части дисплея имеет следующее обозначение. В настоящий момент камин выключен. Вверху мы видим текущее время, температуру внутри помещения, мощность, на котором будет работать пеллетный камин после его включения, и статус камина. В настоящий момент он выключен. На левой части дисплея мы видим следующее обозначение. Активность программирования котла по времени, розжиг пеллет, подача пеллет, активность работы вентилятора дымососа, активность вентилятора теплообменника, включение циркуляционного насоса, информационное сообщение о работе пеллетного камина. Включение камина осуществляется нажатием кнопки 4 и удерживанием ее несколько секунд. Статус работы камина изменился на старт. Для установки желаемой температуры внутри помещения необходимо нажать кнопку 1. Клавишами 1 и 2 поставьте температуру. Изменение температуры возможно от 7 до 40 градусов Цельсия. Для установки мощности необходимо нажать клавишу 6. Установите мощность котла. Мощность котла устанавливается от 1 до 5. В настоящее время происходит загрузка топочной части пеллетой для последующего розжига. Вход в пользовательское меню осуществляется нажатием клавиши 3 Set. Меню номер 1. Установка текущей времени, даты. Меню номер 2. Установка программного включения камина по времени, дате. Меню номер 3. Установка языка дисплея. Возможны английский, итальянский, немецкий, французский и испанский языки. Меню номер 4. Включение, отключение модуляции камина. Меню номер 5. Отключение динамика на контроллере. Меню номер 6, номер 7 и номер 8 являются сервисными меню. Выход из пользовательского меню осуществляется нажатием клавиши 4. Для того, чтобы отключить камин, необходимо нажать клавишу 4 и удерживать в течение нескольких секунд.
камин переходит в режим усиленной продувки топки.